Hello and welcome to Beth Rigby Interviews. This week I speak to a woman who risked it all to stand up to Vladimir Putin. I want to take you back to March last year. Marina Ovsyannikova was an editor at Russian state TV station Channel One. Appalled by the invasion of Ukraine, she made a decision that would end her career and change her life forever. During a live news bulletin, she burst into the studio holding a poster denouncing the war. She was subsequently arrested, detained and put before the courts. Surprisingly, she was only given a fine. But when she held more protests, Russia's authorities cracked down and placed her under house arrest. Facing 10 years in prison, she made the decision to escape and go into exile in Paris. Despite being a wanted woman, she remains a fierce and vocal critic of the Kremlin. During our interview earlier this week, she told me a recent drone attack in Moscow is a sign the Russian regime is breaking apart. And she taunts Vladimir Putin, claiming he doesn't have enough poison to kill all his growing number of critics and that he could soon face a civil war. Marina, thanks so much for joining us. We're here in Paris. You no longer live in Russia, which we will come on to. But before we talk about your protest back in March 2022, I'd like to know a bit more about you and your career, because you are, after all, half Russian and half Ukrainian. How important is that identity to you? Скажем так, я только имею украинские корни, но всю жизнь я прожила на территории России, потому что мой отец, хоть он и родом с Украины, но он умер сразу после моего рождения. И я скорее, если спрашивать об идентичности, то я скорее чувствую себя россиянкой, русской. И как бы вся моя сознательная жизнь, естественно, прошла на территории России. Поэтому, когда началась война, мне, конечно, было не безразлично, что происходит, потому что в тот момент это была действительно точкой невозврата. Вокруг лилась кровь, были миллионы беженцев. Я все это видела на своих экранах, но, тем не менее, мы показывали на Первом канале такую зазеркалье, параллельную реальность создавали постоянно. The war started and kind of seeing what was happening in the reality. But you began a career working for Russian state media. Your job was to, in a way, produce propaganda, if you like. And you did. You worked for 20 years doing that before you launched your protest. Did you always feel that it was propaganda, or was it the war that sort of the scales fell from your eyes, if you like, and you saw the reality and you felt you had to speak out? Вы должны понимать, что за два... For 20 years, Putin destroyed all independent media in Russia, and I felt a strong cognitive distance between my work and between reality. Можно сказать, что война стала такой точкой невозврата, когда молчать было дальше нельзя, потому что я просто вот эти вот 10 лет, можно сказать, что прятала голову в песок и старалась оградить себя от того, от той реальности, которая у нас есть. Потому что я прекрасно понимала, что Россия становится все больше и больше тоталитарным государством, что Путин за эти 20 с лишним лет уничтожил все независимые медиа, что он уничтожил свободные выборы, что он уничтожил свободные суды, и что все дальше и дальше Россия скатывается в эту действительность. Но я чувствовала себя мелкой песчинкой, которая не может протестовать против этого, потому что я не видела для себя пути, куда можно уйти. Lots of people watching this live in democracies where there is freedom of speech and there is free democratic media that holds power to account.
Can you just tell us, Marina, how did it work? Did the Kremlin tell bosses of the station what to broadcast? Руководитель вашего канала ходит в Букингемский дворец и получает указания от премьер-министра Сунака? Я думаю, что нет. А все руководители всех телеканалов в России, первого канала НТВ, второго канала, они каждую неделю ходят в Кремль и получают так называемые методички. Это не какие-то там книжечки или листочки, это просто такая летучка, и на словах им объясняют, что мы показываем, какими словами мы называем то или иное определенное явление топ-менеджменту, и средний топ-менеджмент уже спускает эти указания на низший уровень, и никто не обсуждает эти приказы. Все телеканалы в России работают, это как информационные войска. Это информационные войска, им дают приказ, они делают это и не задают никаких вопросов. Никакого творчества на российском телевидении быть не может. Ты можешь только поупражняться в словах, которыми ты будешь называть там, украинский режим, хунта или там, наркоманы, или как угодно. Вот. А то, что касается Путина, это четко определено, никакой негативной информации рядом с именем Путина не употребляется, и мы постоянно на протяжении долгих лет лепили из Путина царя земли русской. Путин всегда был хороший, а всегда были плохие бояре, слуги царя, которые что-то делали не так. You wanted to lift the veil on the propaganda, to show the Russian people the reality. But to also speak to the West, if you like, to show people that not all Russians agreed with Putin's war. And you did the most extraordinary thing that would change your life and career. You interrupted a live broadcast to protest against the war in Ukraine, and you have a placard. Can you remind us, Marina, what you wrote on it? Just remind the viewers what it said. Там было «Нет войне», «Русские против войны», и было написано, что «Не верьте этой пропаганде, здесь вам врут». И, как говорили российские политологи, это в первую очередь был послан сильный сигнал российским элитам, в первую очередь даже не россиянам. То, что посмотрите, это любимая программа Путина, это любимая ведущая Путина. Говорят, что он смотрит чуть ли эту программу не каждый вечер. Они сами производят эту пропаганду, называется «Кремль», и сами ее потребляют. И поэтому это был в первую очередь такой сильный сигнал российским элитам. Посмотрите, что даже здесь, в вашем сердце пропаганды, люди думают по-другому. И я могу сказать, что примерно 80% моих коллег, они думают примерно так же, как я. У них либеральные взгляды. Но они, скажем так, заложники этой системы. Они прекрасно понимают, что им некуда идти. Что как только они начнут протестовать, их жизнь будет сразу разрушена. Did you feel terrified? Did you think, what have I done? Or did you think, I absolutely should have done that? Were you worried about the consequences? Я чувствовала, что я сделала все правильно, но я никак не ожидала в тот момент, какие будут последствия. В тот момент мне казалось, что они сразу посадят меня в тюрьму, я готова была сидеть 2 или 3 года за эти действия. Но события развивались так, что со мной пошли по этому пути, любимому пути. Они отпустили меня с минимальным штрафом, и потом началась вся эта игра в конспирологию, манипуляции, любимая действия Кремля, и я ощутила себя внутри информационной войны, потому что вначале меня назвали публично предателем Родины и человеком, который ходил в британское посольство, и чуть ли не британским шпионом. Потом, через некоторое время, когда я выехала за пределы России работать в Германию, тут же начали распространяться слухи, что я работаю на какие-то российские спецслужбы, и я постоянно ощущала себя внутри этой информационной войны, и это все это было с эмоциональной точки зрения очень тяжело, потому что я оказалась между двух огней. Marina, I often think about your story and as well about your children. Arisha, your daughter, Kirill, your son. How worried were you about them? And did you at times think, I can't say anything, I shouldn't protest because I might risk my children in terms of, you know, you've left Russia now with your daughter. Did you worry about that?
В тот момент я, наверное, не очень волновалась об этом, но я никогда не представляла, что это пойдет по такому пути. Сразу после моего протеста в прямом эфире против меня начал играть мой бывший муж. Он один из топ-руководителей Russia Today, он работает вместе с Маргаритой Симонян. И я никогда не ожидала такого пути. Ну, как бы мы были в хороших отношениях после развода, и я никогда не ожидала, что он начнет играть против меня и начнет вредить нашим детям, потому что сразу после моего протеста он подал на меня в суд и пытался отобрать мои родительские права, и в конечном итоге ему удалось ограничить меня в родительских правах, и по решению российского суда дети должны жить с ним, потому что мать вовлечена в политическую деятельность. Вот такой был вердикт суда. Поэтому я никак не ожидала предательства своих близких, скажем так, то, что они начнут активно эту игру против меня. And Marina, let's just talk about what happened next, because your ex-husband Igor is trying to keep you away from your children. Did that crystallize your decision to flee Russia, the fear that you were going, your son's a bit older, but the fear that you were going to lose your daughter's now 12, isn't she? You're going to lose Arisha, and also you are now facing a court trial and potential imprisonment for 10 years. But did you then realize, to keep my daughter, I have to flee? Это была очень драматическая история, потому что я, вернувшись в Россию, продолжала протестовать против войны. Еще два раза меня штрафовали за дискредитацию армии. Потом в третий раз они уже возбудили против меня уголовные обвинения. Ночь я провела в спецприемнике, ко мне ворвались с обыском. И потом был суд, который сказал, что погибшие, я назвала точное количество погибших детей в Украине на тот момент, и российский суд постоянно говорил, что погибшие дети — это фейки. Они посадили меня под домашний арест. И мой бывший супруг, соответственно, отобрал у меня дочь и сказал, что ты маму больше никогда не увидишь, она преступница и скоро отправится в тюрьму. Вот. И буквально за... мой адвокат постоянно говорил, тебе нужно бежать. Я уже провела 2 месяца под домашним арестом. Он говорил, тебе нужно бежать, спасать свою жизнь. Я говорила, я никогда не побегу из России без моей дочери, потому что я никогда не увижу ее потом долгие годы. Но дочь, соответственно, я была заперта по решению Басманного суда в своем доме, а дочь по решению отца была заперта в его квартире. И мы пытались соединиться, но это все не получалось, потому что он ее надежно охранял. И в конечном итоге она смогла от него убежать ко мне. И тогда мы уже начали планировать этот побег, и буквально там через несколько дней убежали. So you decide to escape, and you have an electronic tag, and you've got to work out a way to escape with your daughter. You describe in your book what is a grueling and terrifying escape. How did you keep your daughter calm, and how scared were you? Когда она уже прибежала ко мне, мы начали планировать этот побег, и мы до последнего не знали, куда бежать, потому что адвокат говорил, что да, есть пути выезда из России, но люди, которые это организуют, они только делают это, или должен быть какой-то сильный мужчина, который сможет пройти там 20 километров по болотам. Никто не хотел браться за такой побег, женщина с ребенком, и это было практически невозможно сделать. Но в конечном итоге мой адвокат нашел путь, по которому более или менее можно было бежать. Я до последнего не знала вообще, как это будет происходить, потому что я сидела без интернета, без телефона, без ничего. И просто подъехала к нашему дому машина, мы сели, адвокат сказал, не задавай никаких вопросов.
И я знала, в каком направлении мы движемся, но как это было, будет организовано, я не знала. В конечном итоге мы сменили 7 автомобилей, и все, естественно, пошло не по плану, потому что последний автомобиль застрял в грязи, буквально там в нескольких, наверное, километрах от границы, но мы этого не знали. Мы выскочили в голое поле, у нас был сопровождающий, который помогал нам преодолеть границу, но мы в какой-то момент заблудились, там не работала сотовая связь, и мы плутали по полю, которое было необычное поле, оно было вспаханное поле с огромными комками земли, и идти по нему было практически невозможно, и все это было на пределе человеческих возможностей. И в какой-то момент я уже просто упала на землю и сказала, что лучше посадите меня уже лучше в тюрьму, потому что идти дальше невозможно. И моя дочь сказала, что давай, вставай, потому что тебе надо идти, иначе они тебя посадят в тюрьму, и мы должны выйти отсюда. So your daughter, in that moment, your daughter's like, Mom, we have to get out because I can't have you go to prison. She wants to be with you. And you've made it here with your daughter, but your son, there was a price. Your son, Kirill, remains in Russia. He won't talk to you now. That must be very painful. Do you feel, Marina, that he's been brainwashed? Do you think that you'll get him back? Понимаете, эта война разделила миллионы семей в России. Моя семья абсолютно одинаковая, как и другие семьи в России, потому что старшее поколение обычно выступает за войну, младшее поколение, оно более ориентировано на Запад. Поэтому российское общество очень фрустрировано. Например, моя мама, которая ровесница Путина, она кричала, что меня нужно посадить в тюрьму, поскольку я выступила против Путина. Она считала меня настоящей преступницей. И все это, конечно, очень сложно. То, что касается моего сына, он выбрал сторону отца, он решил остаться с ним. Не знаю, насколько он в 18 лет еще способен понимать, что действительно происходит, но я надеюсь, мои дети вообще были поставлены перед очень сложным выбором, потому что им надо было решить, ты или за войну с папой, или против войны ты с мамой. И это очень сложный выбор, и я бы не хотела оказаться на месте своих детей. Я надеюсь, что пройдет еще какое-то время, и мой сын, когда Россия проиграет эту войну, когда произойдет развенчивание культа личности Путина, я думаю, что он все поймет. Marina, before I move on to a couple more other things, just for you, Arisha's here with you, she's settled into school here. You're here, but you have to have bodyguards. Do you think your life is at risk from Russian agents? Вы знаете, в этот момент я обычно, когда меня спрашивают о безопасности, я начинаю шутить. У Путина не хватит новичка на всех диссидентов, потому что после начала войны очень многие люди стали говорить слова против этой войны и против преступного военного режима Путина. In terms of people speaking out or people currently under detention, you obviously escaped. But the Wall Street Journal reporter Evan Gershovich is currently charged with espionage. Do you fear Russia will treat him as brutally as other Russian dissidents they put on trial? Я думаю, что Эвана взяли, скорее всего, в заложники. Он будет разменной монетой, и наверняка Путин захочет обменять его на каких-то других российских лояльных режиму людей, которые сейчас находятся или в американских, или в британских тюрьмах. Но это в первую очередь арест Эвана. Это был послан мощный сигнал всем иностранным журналистам, что Россия сейчас превратилась в страну, где очень опасно находиться иностранным журналистам. И это очень мощный сигнал. And actually, I want to ask you about Alexei Navalny. He is in prison. We've seen appalling treatment of him. There are now reports that he's very ill. Now, God forbid, if he were to die in prison, do you think that that would trigger any sort of response from the public, that actually this could spark protests that are being so suppressed right now in Russia?
Навальный герой, он вернулся в Россию, он со своим народом, но было понятно сразу, что он не выйдет из тюрьмы до тех пор, пока Путин остается у власти. Сейчас его пытают прямо на глазах у всего мира. Если, не дай бог, что-то случится с Навальным, я не думаю, что это послужит толчком для российского общества, каким-то массовым протестом, потому что вы должны понимать, что российское общество настолько запугано сейчас, что оно не пойдет на улицы, наверное, ни в каком случае, потому что полицейские структуры повсюду, полиция повсюду, едва ты только поднимешь голову, сразу твоя жизнь будет уничтожена. У меня больше надежд на Украину. Как только Украина начнет выигрывать эту войну, как только будет удачное контрнаступление, начнется раскол элит вокруг Путина. И это в первую очередь то, что может уничтожить его режим. Потому что, посмотрите, сейчас уже Евгений Пригожин начинает активно говорить, выступать против Минобороны. Кадыров начинает говорить какие-то другие вещи. И эти группировки начинают между собой воевать, они начинают бороться за власть. Это уже хорошие симптомы того, что в России уже идет не все давно по плану, и что эта система начинает разваливаться изнутри. So that's really interesting, Marie. So do you think that the way this ends is that Ukraine begin to win the war, Russia's elites divide, and there is almost an internal coup against Putin, and he becomes ousted by the elites or parts of the elites that have kept him in power? Я очень надеюсь, что Россия не пойдет по пути гражданской войны, но для этого есть уже все предпосылки. Вот эти структуры, которые образовались вокруг Путина, возвысились на войне, пригожинские, кадыровские, они начнут враждовать и бороться за власть. И, конечно, это будут очень... Россию ждут очень трудные времена. Россия уже практически она на грани распада. Как мне не горько об этом говорить, но борьба за власть будет очень жесткой, и как это будет происходить, сложно сказать. Возможно, какой-то национал-патриот придет к власти в России, это будут еще более тяжелые и жесткие времена, но потом это должен быть какой-то переходный этап, и я все-таки думаю, что Россия вернется на путь демократии, потому что россияне очень долгое время жили уже при демократии, они привыкли, они много путешествовали, они видели этот мир, они уже... поняли все блага, которые несет цивилизованный мир. И сейчас очень трудно российское общество все-таки опять изолировать, как это было в советские годы, и опять поместить в вакуум. Марина, just a couple more things, because we're speaking on Russia's Victory Day, an annual celebration of victory over Nazi Germany. This year it was scaled back due to security concerns. Do you think incidents like the drone attack above the Kremlin, a car bomb explosion at the weekend, have actually scared people inside the Kremlin? Like something's changing. Они очень напуганы. Атака дронов по Кремлю, она дискредитировала российскую армию и российскую систему ПВО примерно так же, как приземление Матиаса Руста на Красной площади в 1987 году. Уже видно, что этот режим, он уже начал разваливаться. И меры безопасности во время парада были приняты беспрецедентные, потому что впервые федеральные каналы не показали даже репетицию парада. И сам парад был очень коротким по времени, на нем было очень мало техники. И этот режим очень-очень напуган сейчас в данный момент, он боится. И дошло до того, что даже на территории России во многих городах отменили парады, а везде отменили бессмертный полк. You've described the Russian population as a zombie population, unable to think for itself. And you've talked about elite opposition to Putin. Do you think that the population will oppose Putin, or do you think that it will be the elites that defeat him in the end?
Конечно, протест снизу сейчас невозможен, потому что силовые структуры, они повсюду. Почти 3 миллиона человек служат ФСБ, полиции и других структурах, это еще не считая всяких там вневедомственных охран. Поэтому я бы сейчас не надеялась на протест снизу, потому что это практически в истории России наступили сталинские времена, все боятся, боятся даже участвовать, дошло до того, что боятся даже участвовать в вопросах на улице, если ты что-то говоришь против войны, даже уже за то, что ты говоришь это в вопросе, уже тебе обязательно возбудят в отношении тебя для начала административное дело, а потом уголовное. Уже людей сажают за рисунки детей антивоенные. Поэтому я бы сейчас не надеялась на какой-то протест снизу, потому что даже нет лидера, который способен это организовать. Навальный в тюрьме, остальные лидеры находятся за рубежом. На территории России не осталось ни одной действующей оппозиционной силы, которая смогла бы консолидировать хотя бы этот протест. Поэтому в данном случае речь может идти только о расколе элит, о заговоре. Это не значит, что это будет какой-то заговор там, с убийством и отравлением диктатора. Может быть, кто-то придет к Путину и скажет ему, намекнет, Володя, ты, война проиграна, ты уже устал, уходи, давай, надо что-то менять, иначе нас сейчас просто народ порвет. Of Russia, like Putin, do you think he can be overthrown? You don't think he basically has to die for this to end? You think he can be overthrown and gently shuffled off, if you like? Ну, я уже говорила, что возможен заговор элит, но остановить его, наверное, невозможно. Он прекрасно понимает, как только он проиграет эту войну, это будет его последний день. И он очень боится, он опасается за свою жизнь. Мы видим, что он ото всех прячется и сидит в бункере. Ему он ценит свою жизнь. You think that he will eventually be defeated both within Russia and by the Ukrainians? My final question for you is: yours is an extraordinary story, an extraordinary journey. Do you think you will ever be able to return to Russia? Or do you fear that you will always live in exile now? Я сейчас, в данный момент, я не могу вернуться в Россию, потому что я нахожусь в международном розыске, и на меня уже выдан ордер на мой арест. Как только я вернусь туда, меня сразу посадят на 10 лет в тюрьму. То, что касается будущего, если Путин умрет или его будут судить, таких людей, которые были подвергнуты репрессиям по антивоенным статьям, снимут все обвинения. Конечно, я вернусь в Россию. Мне не безразлично будущее своей страны. У меня остались там мама, сын и очень много друзей. И я буду до последнего бороться за лучшее будущее для своей страны. Потому что очень много в России, очень много людей, которые выступают против Путина. И эта война прежде всего Путина и его окружения. Это война не всех россиян, потому что очень многие россияне, где-то 1,5 миллиона россиян только эмигрировало после начала войны, и они по мере своей возможности все помогают Украине, они отправляют деньги на Украину, отправляют какую-то гуманитарную помощь, помогают вывозить детей там, с территории России. Очень много как бы, идет такой помощи. И поэтому я думаю, что от этой войны, от победы Украины в этой войне зависит и будущее России и всего цивилизованного мира. Well, Marina, thank you so much for talking to us. I hope you do get to return to Russia, and thank you for telling and sharing your extraordinary story with us. Thank you. Yeah, thank you so much. Marina Ovsyannikova there on her hopes that one day she could return to Russia, an incredible woman with an incredible story. Well, I hope you found that conversation interesting. If you scan the QR code on the left of your screen, you'll be able to watch all of our previous episodes online.
And if you scan the QR code on screen right now, you can listen to the Beth Rigby Interviews podcast. Each week, I take a look at the highlights of my interviews, and there are some extra bits and pieces in there too, not least about my other favourite subject, politics. That'll be on the Sky News app or wherever you get your podcast. Well, that's all for today's show. Thank you so much for watching.